Официальный телеграм-канал «Полиция Подмосковья» сообщает, полицейские УМВД России по городскому округу Лобня задержали мужчину, который помог мошенникам похитить у студентки деньги на обучение. Неплохо бы поймать еще и мошенника, сказал бы я. Однако официально нам сообщают, что сотрудники уголовного розыска России по городскому округу, соответственно, Лобня, задержали 46-летнего раннего судимого Кемеровской области жителя, подозреваемого в дистанционном мошенничестве. Так мошенники все-таки находятся на территории Российской Федерации или нет? Предварительно установлено, просто их все время не могут найти. В деле Долиной какие-то мошенники, на самом деле выгодополучатели. Единственное звучащее лицо, которое ведет себя странно и подозрительно, это Долина. По ее имени уже и схему назвали мошенническую. Такое впечатление, что некоторых граждан, особенно которые объединяются по национальному признаку, который явно не соответствует государствообразующему национальному признаку, их словно боятся расследовать. Вот у меня складывается такое впечатление, какое у вас складывается, пишите со своей стороны. Я никого не обвиняю, людей, у которых есть свои страны, свои культуры. Я не лезу в эти культуры со своим уставом. Вот мне кажется, что в Россию лезут. Предварительно установлено, что на мобильный телефон 18-летней местной жительницы поступил звонок якобы из деканата. Звонивший убедил девушку сообщить код из последующего смс-сообщения, стандартная форма, чтобы человек случайно сообщил, ему делают запрос, чтобы серьезные данные его конфиденциальные были сообщены, а на самом деле звонят, по другой теме и говорят, что вот это связано с чем-то другим. А сами сделали запрос, где будет действительно его реальные данные запрошены. Запрос приходит, они не являются участниками той структуры, от которой пришел запрос проверочный. Так что будьте осторожны. Затем от сотрудников со студенткой связались неизвестные, представившиеся работниками Министерства финансов, портала госуслуги, на всякий случай, да, мы с вами понимаем, что, видимо, с ней разговаривают по имени, отчеству, наверное. То есть, опять же, какая-то информация изначально почему-то у мошенников, видимо, есть. Они сообщили, что мошенники якобы получили доступ к ее банковским счетам и счетам ее родителей. Также злоумышленники заявили, что деньги могут быть использованы для поддержки ВСУ, что грозит девушке уголовной ответственностью. Такое ощущение, что кто-то пишет законы, те, при которых потом очень легко будет действовать мошенникам. Мошенникам, которых просто словно принципиально не ловят, но они владеют всей этой информацией, активно на ней запугивают людей. Под предлогом, вы понимаете, я не могу избавиться от ощущения, что у меня все время дежавю. Потому что вот был случай, когда звонили, тогда очень серьезный вопрос возник в сторону системы ФСИН, и там они все время ссылались, это преступники звонят из тюрем, мы их охраняем, но вот они там звонят, потому что локацию уже могли вычислить. Потом стало понятно, что вы что-то морочите голову, мошенники обычно прячутся, они обычно, когда их легко запеленговать, они не совершают мошенничество, потому что понимают, что тогда на них выйдут. И, знаете, вот в этот момент, когда, кажется, осталось только поймать, потому что, как-то это же очевидно, в этот момент пропали мошенничества. Вот такая была история. Так и она у меня и запомнилась. Поэтому здесь у меня, в общем-то, к силовым структурам не то чтобы даже вопрос, а скорее это в ваших интересах найти хоть одного мошенника. Иначе на примере других дел, по подчерку, в вашу сторону что-то, мысли рождаются. И не просто так в народе ходит выражение, самое главное в расследовании не выйти на самих себя. Вот у вас ходит, вот кто меня смотрит, или не ходит? Под предлогом декларирования и сохранения сбережений они убедили потерпевшую перевести 855 тысяч рублей, предназначенных для оплаты ее обучения, на якобы безопасный счет. Это мошенническая схема Долиной, я ее узнаю. Сообщила начальница, когда рассказывает про мошенников, которых не ловят или их нет вообще, либо они есть, но о них они и рассказывают. Находясь под психологическим давлением, девушка, несчастная, слова и поддержки, выполнила требования 4 транзакциями через банкомат перевела деньги злоумышленникам. Спустя некоторое время потерпевшая рассказала о случившемся матери, после чего родственники немедленно обратились в полицию, Следственный отдел УМВД России по Лобне. В результате оперативно-розыскных мероприятий полицейские установили личность владельца банковской карты, то есть никто, дропер стопроцентный, то есть исполнитель. И где мошенники? Вот я со своей стороны уже как-то немножко стер язык. Задавать один и тот же вопрос на все эти истории, на все той же схемы небезызвестной народной певицы. Она, правда, по-моему, не очень поет, но это не важно. Насчет которого потерпевшая по указанию аферистов перевела денежные средства, подозреваемый был задержан по месту жительства. Еще раз, в деле Долиной сидят 3 человека, один умер, когда его задержали, мошенников так и нет. Просто исполнитель не может быть без четкого расследования и доказательства существования мошеннической схемы. Исполнитель чего? Кого? Духа Святого, что ли? Что за бред? И сажают, еще раз, дропер без... Это исполнитель, это термин юридический.
должен быть обязательно тот, на кого он работал. А такое впечатление, что в чем суть схемы Долиной? Вообще, еще раз напоминаю для тех, кто пропустил. Это в том, что организатор не нужен. О нем можно сказать и сажать кого угодно, а он работал на такого-то. Это, знаете, это уже вывихнутая система преюдиции. Система преюдиции — это когда кто-то по упрощенке дает на кого-то показания, да просто стучит банально, просто врет банально. Это не перепроверяется в одном суде. Фургала так сажали, кстати говоря, и это подвергалось критике. То есть один кто-то что-то рассказывает по упрощенке, то есть не требуя ни доказать ничего, просто вот я рассказываю, вот он плохой. Под судом он это рассказывает. Ему идут навстречу, все, ты теперь хороший. Мы даже не помним, в чем мы там тебя обвиняли. И все, а того человека уже берут, потому что в рамках решения суда одного это фиксируется как факт доказанный, без присутствия доказательств. Замечательный ход. Ну, юристы подтвердят, что это уже просто в безумие какое-то превращается. Но вот это безумие, потому что почерк-то все равно схожий. Когда вам что-то рассказывают про то, что кто-то что-то рассказал, вообще уже не важно, кто рассказал. Кто-то помнит про Фургала, кто давал показания? Вот, понимаете, он даже и не важен. Вы его имя не вспомните. Ну, там какой-то его друг, товарищ, там, подельник, или вместе раньше где-то что-то работал. Какой-то дядя. Какой-то дядя рассказал, и все, это принимается за данность. А какой дядя? А не важно. Чистая преюдиция, но которая уже имеет такое распространение. Ну, еще раз, да, это обратная сторона. Сам-то факт того, чтобы принимать решение одного суда при рассмотрении другим, он-то логичный. Но во что его превратили? Вот что немножко пугает. Короче говоря, лобнинским фигуранту избраны меры пресечения в виде заключения под стражу исполнителю, который исполнял непонятно на кого, чего и зачем и почему. Может, ему вообще деньги кинули просто. Вот одному, например, в деле Долина, ему пришли деньги, его задержали, он умер. Чего кинули, кто кинули, у него карта на руках, что, почему, он, может, и не дропер, никого вообще не знает. Деньги шлепнулись, его посадили, и Долина такая, мошенники, все. Это я завтра так кину кому угодно, вам, наугад просто, на любую карту, забью любые цифры. Кину, скажу мошенники, а перед этим банк ограбил, 6 застреленных, там я условно, да, уже утрирую немножко. И мне, значит, вопросов ко мне не будет. То есть, потому что, мошенники, вот, смотрите, видите, деньги пошли. А там кого-то примут, значит, ему сломают руки, ноги, там, условно говоря, да, и все. А я рассказал про мошенников, а деньги вот туда пошли. Все, меня заставили, меня напугали. Как удобно, черт побери. Сейчас, мне кажется, преступники, организованная преступность должны просто как-то на руках носить. Памятники должны ставить за свой счет тем, кто вот это все, Долиной уж точно даже поставить. В настоящее время полицейские проводят дальнейшие оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление всех соучастников. Соучастников не надо. Не надо, соучастники уже боятся, понимаете ли, на улицу выходить. Потому что все могут стать соучастниками просто рандомно. Вы давайте-ка организаторов ловите, милые наши. Сказал бы я, что скажете вы, у вас для этого в помощь комментарии, друзья мои, увидимся. Слава поддержки всем, кто попал под это рандомет обвинений. Я просто больше мне нечем сопроводить.